Итак, всем привет, это канал с нуля, УАЗ-2107. Купили вот тормозной цилиндр, вот, отдали за него 600 рублей. Вот, это правая сторона, потому что на старый навернулся. Сейчас вам покажу даже старый. Вот, старый, вот он старый. Ему кабзда. О чем причина была? Была причина вот здесь вот они вот тут их сверлили, и вот здесь сверлили, и не могли их выбить. Вот. Тут пальцы, которые стояли. Так что кап сдох этому цилиндру. Следующий ролик смотрите потом. Ставьте лайки, подписывайтесь, нажимайте колокольчик. С вами канал УАЗ-2107.